Привет, друзья! Сегодня расскажем о черной мамбе, одной из самых пугающих змей на планете. Факт первый. Черная мамба может развивать скорость до 20 км в час. Факт второй. Укус черной мамбы может быть смертельным без антидота. Факт третий. Черная мамба – одна из самых умных змей. Она умеет избегать опасности. Черная мамба – это сочетание скорости, ядовитости и умения адаптироваться. Впечатляющая змея, не правда ли? Если вам понравились эти факты, ставьте лайк и подписывайтесь на канал для новых интересных видео.